эпизод про парламентскую ассамблею Рады Европы, про то, что там хорошие русские организовались у тусивку, и чему эта тусивка штыняет. Если он сегодня вступает вот в, эту, в этот балаган, который создал Ходорковский в парламентской ассамблее для для диалога с европейцами и там же есть пункт который Эрик Кросс включил что а, также будут а, включены вот в состав российской делегации представители коренных народов если сегодня а, Мурзагулов как представитель коренного Башкортостана вступит в этот балаган на этом заканчиваются а, мои общения с ним потому что это однозначно сейчас Ходорковский и, и с ним же будут привлекать к этої платформі своїх карманних так називаємо представителей коренных народів? І що не так з тим, що в парламентській асаблеї Ради Європи є делегація від хороших русських з представниками корінних народів? Що не так? Они так? вони все представляют интересы России как единого утворения, и они такие коренные, такие тоже. Мы, мы тоже хотим, чтобы Россия сохранилась в своих международно признанных границах. А самая большая ошибка, которая допускается сегодня еще, даже сегодня международными институтами, это следование подменой которые русские представляют, как на уровне Путина, так и на уровне сегодня так называемых хороших русских. Нету коренных народов России. Есть колонизированные народы. Коренные народы и колонизированные народы в отношении международных принципов имеют два статуса. Коренные народы это, те, которые... Система Да, система образующая нация, да, в свое время, когда их территорию захватила царская империя, они ввели колонизаторов в эти страны. И колонизировали этот народ. И колонистов было больше в процентном отношении, чем само, само население, которое было завоевано. И поэтому сегодня нельзя подменять территории и народы, которые заселяют сегодня Россию, Российскую империю, они являются колонизированными народами. Никаких коренных народов нет. Просто они стали меньше, потому что их уничтожали все эти годы. И тут очень важно, вот, вот этот вот нюанс, который, который, ты, ну, который ты можешь и не знать, и не чувствовать. Ну, корінні народу, що поганого, то що ми представляємо і також інтереси корінних народів. Але насправді це інтереси людей, які народів, які абсолютно самостійно могли б керувати своєю державою і не входити при цьому обов'язково до складу Російської Федерації. І власне, що робить Ходорковський зі своїм проєктом, він намагається зберегти Росію у тому вигляді, в якому вона є, і працює на те, щоб всі колонізовані не мали можливості вийти з Росії, тому що це страшенна загроза для світу. Бо що ж тоді буде, все це розпадеться? Ядерне оруже, от та вот це ж суперопасно і так далі. Хоча насправді колонізовані народи, їхня перша мета. здобути собі свободу і самим керувати своєю землею.